Всем доброго дня! Сегодня поговорим о четырех самых классных местах в Берлине, куда можно пойти с подростком и ему понравится. Поехали! Берлин – это очень современный и развивающийся быстро город. Здесь сочетается историческая архитектура и современный дизайн. И в последнее время появилось много классных мест, куда можно пойти со своим старшим ребенком. Итак, Давайте рассмотрим подробнее. Наша самая первая рекомендация это Потсдама-Плац, Потсдамская площадь. Это одна из самых исторически важных площадей в Германии, в Европе, в Берлине, именно потому, что по этой площади впервые были проведены транспортные пути. На ней стоит старый светофор, а рядом с ним... Каждый год устраивают огромную ледяную горку, по которой можно скатиться за небольшую оплату и шикарный рождественский рынок. Также рядом с Потсдамской площадью находится Sony Center с крупнейшим кинотеатром в Берлине и тот самый Mall of Berlin, в который мы обязательно рекомендуем вам сходить. Наша вторая рекомендация для всех тех, кто любит читать и обожает музыку – это Культур Кауфхаус Дусман, названный в честь семьи своих основателей. Этот торговый дом посвящен полностью культуре, музыке, книгам, всему, что с этим связано. Он открыт каждый вечер допоздна, в нем можно не только посидеть, почитать, но и также послушать музыку, заказать все, что вам интересно, и сходить в кафе. Рекомендуем. Наша третья рекомендация ⁇ это улица Курфюрстендам. На этом проспекте длиной в 3,5 километра размещены торговые центры, кафе, магазины на любой вкус и на любой бюджет. Особенно Курфюрстендам красив зимой, в рождественское время, когда на нем загораются огни. Обязательно сходите туда. Четвертая наша рекомендация – самая молодежная улица – Варшава Штрасса. На ней располагаются сайт Mall, Mercedes-Benz арена в которой проходят постоянно самые крутые концерты. Также на этой улице много кафе и ресторанов. Обязательно к посещению. Если вам понравились наши рекомендации, подписывайтесь на этот канал и поделитесь этим видео со своими друзьями и знакомыми. Ставьте нам лайк, оставляйте комментарии I pamjetajte, vse bude dobro!